В общем, уже 10 марта, но ничего не меняется. С утра была неплохая погода, все дружно провожали Масленицу. И тут у нас, понимаете ли, в 6:30 вечера опять снег с дождем. И самое интересное, что все это дело ночью замерзнет. Сейчас температура +7, бортовой показывает в реальности где-то, наверное, градуса 4. Что-то весна в этом году совсем. А народ сейчас Масленицу провожает где-нибудь там, чучело сжигает. Но лучше поработать. Ух, и ветер опять поднялся сильный. Посмотрим сейчас, мы сейчас по звезде едем. Как тут будет все у нас. Как раз ветерочек, сейчас открытое место будет, и подморозить, наверное, сразу же будет, подмораживать. Народ уже сбросил тоже до 90 где-то. Ну, хотя есть у товарища вот Мерседес. На камеру просто ничего не передается. Вот там стадион. Теперь уже нынче Газпром-арена. Сегодня там Зенит у нас играет. И также провожает Масленицу. Вот защитный барьер у нас с правой стороны заканчивается. И вот это там Финский залив. Но его как бы вообще не видно, просто как будто мы едем в стене тумана или чего-то непонятного. Дорога, в общем, никуда. Тарелка летающая. Да, асфальт уже такой, блестит вовсю. Васильевский остров. Ну, там где-то вдалеке. Такой, да, Снегоград, наверное. Так, надо на пятую. Весна не хочет. Вот, уже стоят ребята по ходу дела. Туда А, нет, просто колесо. Тут опасный поворот, была летом авария. И вот между двух этих полотен мужчина упал. А высота здесь, наверное, этаж 7. Вроде выжил. Ой-ой. Задувает хорошечно. Да, в такую погоду сидеть дома, пить чаек, укутавшись в одеяло, наверное, лучше всего. Это хорошо, я пораньше выехал. Морской порт там вдалеке. Собственно говоря, сам Васильевский остров. Тут тоже особо не погуляешь. Такой ветер. Ну что-то бортовой сломался. Все время показывает 7 градусов. Как? Конечно, понятно, что температура там от двигателя туда-сюда, там все это вместе. Ну. Ой-ой-ой. Туннельчики. А с правой стороны вообще будет веселый район, называется Я Романтик. Вообще намывная территория полностью. И вот как раз там я не представляю, как в сильный ветер с Финского залива. Я думаю, там просто уносит всех. Вот такая вот весна у нас в Санкт-Петербурге. То снег, то солнце. А там вот уже вроде впереди просвет. Так что, может быть, погода наладится.